Мне осталась одна забава, пальцы в рот да веселый свист. Прокатилась дурная слава, что похабник я и скандалист. Ах, какая смешная потеря, много в жизни смешных потерь. Стыдно мне, что я в Бога не верю, горько мне, что не верю теперь. Дар поэта ласкать и корябать, роковая на нем печать. Розу белую с черной жабой я хотел на земле обвенчать. Мы их барыги сегодня завернули, что дает за доллар по рублю. Как сказать не для прекрасной Юли, нежная пацанская люблю. Пока все на свете не уснули, легче ветра, тише ванских струй. Как сказать мне для прекрасной Юли ласковое слово поцелуй? Я спросил у пацанов в июле, в сердце робость глубже притая. Как сказать мне для прекрасной Юли, как сказать мне, что она моя? От любви не требуют поруки, с нею знает радость и беду. Ты моя, сказать лишь могут руки, и ты знаешь, что имею я в виду. Сон мне желтые огни, и хриплю во сне я по времени, по времени. Утро мудреней, но и утром все не так. Нет того веселья, или куришь натощак, или пьешь с похмелья. Да их раз, да еще раз, да еще много. Уважаемые зрители, я все равно по-прежнему остаюсь Владимиром Высоцким, но время меняется, голоса меняются. Пропала моя хрипотца, но песня все равно остается песней, и в ней самое главное характер и слова, поэтому первая песня будет посвящаться любви моей и всеобщей. Я спросил тебя, ну зачем идёшь в гости вы? А ты к вершине шла, а ты рвалась в бой. Ведь гвозди из гугла видно здорово. Рассмеялась ты и взяла с собой. И с тех пор ты стала близкая и ласковая. Ах, гвоздистка моя, активистка моя, первый раз меня из трещины вытаскивая. Улыбалась ты, активистка моя, а потом за эти проклятые трещины
когда кофе твой ух нахваливал, получил я две короткие затрещины, но не обиделся, а приговаривал: ох, какая же ты близкая и ласковая, аль гвоздистка моя, Юлечка, каждый раз меня по трещинам выискивая, ты бронила меня, альпинистка моя. Все по уму было, чтобы нормально. Пацаны тебя с района помнят. В общем, ты же чухала там нормально, чтобы тебя никто не обидит. Если что, мы там баблом поможем, все, что надо, мы, короче, поможем. Не... Ну, все будет, наверное, по уму, да? Все, Фил, давай, говори, что там еще. Ну все, чтобы все хорошо было. Чтобы вот это, знаешь, как в этот поет в песне. Чтобы запахло весной у тебя по жизни. Чтобы было... Хорошо все у тебя так. Любим давай, вообще. Давай, пчела, давай, говори, что там. Ну что, Юль, короче, с днем рождения тебя, чтобы у тебя все было хорошо, душевно по жизни, чтоб бабло было всегда, чтоб нормально. Там, чтоб ножи на кухне наточены были, чтоб все было хорошо. Давай, там, давай, дружи, космос, брат. Космос. Чтоб, все четенько было. Четенько и здоровья побольше. Побольше здоровья, потому что сейчас вот вообще вот с этим плохо. Плохо все. Вот пацаны, мусора, уже... мусора!